Надо сказать, что год 2013 был очень сложным для Молдовы, очень неудачным, потому что по всем направлениям внутренней и внешней политики значит, страна имеет большие провалы. В экономическом плане мы потеряли в этом году основные рынки сбыта, я думаю, в России. Потому что основной наш товар ⁇ это виноград, это вина. И если по этому основному товару у нас есть большие проблемы, и в принципе есть запрет на ввоз этого, этой продукции в России, значит это большой, большой провал. Несмотря на то, что был довольно хороший сельскохозяйственный год, но мы сами понимаем, что если фрукты, значит, виноград, овощи, не удалось по-настоящему это все, значит, привести на рынки, значит, продавать. Безусловно, что значит, крестьяне закончили этот год в очень нехорошем не, не настроении. Не случайно ассоциация товаропроизводителей, и мы знаем и профсоюз и сельхозников, они готовили большую, большую акцию протеста против нынешнего правительства. К сожалению, это все остановилось. Что касается... Очень важного индикатора экономической жизни страны это уровень безработицы. Нужно сказать, что этот уровень значит, возрос в этом году. Специалисты вообще говорят о том и значит, приводят цифры, что за последние три года мы имеем сокращение рабочих мест 120-130 тысяч. Надо сказать, что приблизительно 35-40 тысяч сокращений рабочих мест в этом, в этом году. Ну и я считаю очень большим провалом то, что парламент и правительство вообще включили э, очередной, очередной, приняли очередную программу приватизации объекта в государственной собственности. Почему? Потому что так или иначе мы должны говорить о том, что... В кризисных вообще ситуациях значит, такие объекты не приватизируются. Всегда государство должно искать и лучшие годы, когда идет рост, когда идут инвестиции. И только в таких условиях можно приватизировать. То есть видно, очень ясно, что эти объекты в программе будут просто разграблены нынешней властью. По... Есть социальные провалы. В этом году, то есть мы с вами все знаем о, об оптимизации школ, медицинских учреждений. Последние 3-4 года сокращения, то есть были оптимизированы, закрыты фактически 138 школ. Сейчас мы говорим еще о 52 медицинских учреждениях о 40 учреждений культуры, домов культуры, клубов и так далее. Есть рост цен на лекарства, существенный рост, что, конечно, в первую очередь и ударил по старым людям, по больным людям. Есть рост в этом году, в 2013 и намечается на следующий год, год рост медицинского, медицинской страховки. И, конечно, цены на коммунальные услуги, которые особенно в больших городах, начиная с Кишинева и кончая Бельцами, Камратом и другими городами, они возросли. В то же время зарплата и пенсии в этом году значит, не выросли. И жизнь, качество жизни, безусловно, все стало хуже. Мы можем говорить основательно о политических провалах. Здесь нужно их вообще разделить на внутриполитические и внешнеполитические провалы. Что мы здесь имеем? Во-первых, раскол общества еще больше стал в 2003 году, потом в 2013 году, потому что, во-первых, есть противостояние между властью и оппозицией, это первое. И второе, есть Явная попытка властей и дальше раскалывать общество. Мы видим, не видим никакого прогресса по Приднестровскому вопросу. Мы не видим очень... Ясного подхода по вопросам внешнеполитического вектора, потому что эти вопросы так или иначе мы считаем, что надо было их решить через референдум. Если власти отказались идти на референдум, безусловно, что они показывают в том числе Приднестровью очень плохой пример. То есть они показывают, что никогда они не будут считаться не то что с приднестровцами, но и даже с молдавским народом, потому что их это не интересует. Это решение Конституционного суда тоже, я считаю, очень большим провалом внутриполитическим. Это, в принципе, удар по государственности. Нужно сказать, что именно этот парламент... И нынешняя власть проголосовала за этот, проголосовали за этот состав Конституционного суда, когда в Конституционном суде из шести членов пять являются гражданами Румынии. И так или иначе, мы видим ясно, что они работают больше на румынское государство, чем на молдавское. Вот. Большим провалом этого года, может быть, самым главным даже провалом, я считаю, неспособность левых сил, неспособность оппозиции создать единую мощную оппозицию, значит, то, что в других странах удавалось, создавать и объединенную оппозицию. Это, я считаю, провалом 2013 года потому что несмотря на все разговоры призывы и так далее лидеры большинства левых партий остаются людьми амбициозными значит, не очень рассудительными непонятно почему они не понимают что без объединительного процесса вообще нельзя победить на этом этапе вот. Конечно, у нас есть надежды, связанные с 2014 годом, но надо сказать, что поражение левых сил очевидно в 2014 году, если не пойдет объединительный процесс. К сожалению, в 2013 году, я повторяю, все эти усилия, значит, они не увенчались и не увенчались успехом. Конечно, мы должны говорить и о провале на внешнеполитическом уровне и того, что несмотря на экономические условия, несмотря на геополитические значит, условия, и я говорю, и противостояние, все-таки власти пошли на парафирование этого договора об ассоциации, они интерпретируют это как большой успех 2013 года. Мы, то есть наша народная социалистическая партия, рассматривает этот документ как провал, в принципе, внешней политики Молдовы, потому что он сделал из республики Молдова только инструмент для геополитических игр. Если соседняя Украина смогла в этих сложных условиях противостояния между Западом и Востоком, между Европейским Союзом и Россией, защищать в первую очередь свои национальные интересы, они получили очень серьезную, серьезные инвестиции для своей экономики, для развития экономики последующие годы. Молдова в этом смысле получает только обещания. Пока только обещания. И повторяю, обещания потери внешних рынков, потери хороших отношений с Россией, проблема с безработицей и, и только я повторяю, большие, большие обещания. То есть в этом смысле парафирование, мы считаем это провалом на данном этапе. Наши власти должны были брать пример значит, с других стран которые умеют стоять на своих позициях. Мы помним и как Польша в свое время, и как Чехия в свое время. И сейчас вот Украина показала хороший пример, как они умеют все-таки отстаивать свои интересы. Вот. Но э, самое главное, нужно сказать, и то, что нас ожидает в 2014 году очень непростой выбор. Остается, значит, ожидают э, парламентские выборы, нужно готовиться к этим выборам. И поэтому наша надежда, надежда нашей партии все-таки на то, что удастся объединить левые и патриотические силы в один большой блок для того, чтобы по настоящему найти ту стратегию развития страны, которая даст возможность модернизировать эту страну, решать проблемы социальные, экономические, политические и так далее, с учетом народовластия, с учетом вылезливления народа, потому что то, что происходит на этом этапе, даже документ, посмотрите документ вхождения в республики Молдава, то есть парафированный документ, он до сих пор не опубликован на молдавском государственном языке. На государственном языке. Это говорит о том, что нынешние власти явно пытаются узурпировать власти у народа, и наш народ должен все-таки научиться, научиться понимать и видеть те силы, которая способна работать в конституционных рамках и работать на, на эту страну.